Всем привет! Это обзор на фен Dyson HD08. У данного фена идет 5 насадок в комплекте. Профиль направленного потока, конденсатор, насадка-диффузор, профиль для бережного ухода и закругленная насадка. У каждой насадки свои преимущества. Для того, чтобы с этим подробнее ознакомиться, напишите нам по ссылкам в описании. В наличии есть два цвета: фуксия и синий цвет, как на фотографии. При снятии картонной защиты нас встречает коробка с более простым и спокойным дизайном. На торце коробки расположен серийный номер со всей информацией о фене. Снимаем коробку, и нас встречает сам фен, завернутый в пленку от повреждений. Посмотрим, что идет ниже. В небольшой коробке лежит провод и мануал с обзором о пользовании насадок. Следующая коробочка с насадками. Насадка концентратора воздуха и насадка-диффузор. Концентратор используют для укладки волос, с помощью насадки можно сушить отдельные пряди или целиком всю голову. Насадка-диффузор для разного типа волос. Это самая объемная насадка, она подходит не только для сушки, но и укладки волос. Для сушки длинных волос их нужно уложить в чашу. На каждой насадке и на фене расположены гравировки. Следующая коробочка содержит еще 3 насадки, такие как профиль направленного потока, профиль для бережного ухода и закругленная насадка. Фен и насадки оснащены мощными магнитами для быстрой их смены. Насадка для направленного потока воздуха. Она предназначена для укладки за счет точечного распыления воздуха. Можно сделать разные укладки и не переживать за состояние волос. Следующая идет закругленная насадка. Это новая насадка в форме крюка, подходит для сушки непослушных волос. Она бережно воздействует на пряди. И последняя насадка в комплектации данного фена. Профиль для бережного ухода. Он имеет небольшой размер. Насадка подходит для женщин с ослабленными волосами и чувствительной кожи головы. Отличается потоком холодного воздуха. На проводе фена прикреплена бирка с серийным номером. Также сам провод маркируется надписями. У фена европейская вилка. На вилке провода расположена гравировка Dyson. Новая технология сушка. Технология A-Multiplier гарантирует быструю сушку без вреда для волос, кожи головы. Контроль температуры. Она замеряется каждую минуту. Благодаря этому температура не превышается больше критических отметок, и фен бережно воздействует на волосы. Новейший двигатель. Двигатель на цифровом управлении отвечает за быструю сушку без перегрева. Материал покрытия очень приятен на ощупь. Поверхность прорезинена. На нижней стороне фена около провода расположен сетчатый фильтр для защиты от пыли и долгой непрерывной работы. Чтобы его открыть, нужно провернуть против часовой стрелки. А для закрытия нужно сложить красную и белую пустотелую метку и провернуть по часовой стрелке. Фен оснащен 4 кнопками для регулировки температуры и мощности. У фена 4 режима температуры. Минимальная температура 28 градусов обеспечивает холодный обдув, 60 градусов – бережная сушка, 80 градусов – стандартная сушка, и 100 градусов – это сушка волос в кратчайшее время. Взглянем на его работоспособность. По любым вопросам или для покупки пишите по ссылкам в описании. Смотрите наши предыдущие видео, ставьте лайки, подписывайтесь и жмите колокольчик. Всем пока!